привет, ребята, сегодня будем рыбачить. Так, пришел вот недавно. Сначала был на том месте, вот там, вот на том месте. Ну, там ничего нет, тем более ветер. Тут что-то не лучше. Что такое самое? О, утки попрятались. А тут такое самое, ничего не ловится, не клюется, блин. Вот так вот, блин. Ну что, я не думаю, что что-то словлю, хотя бы, может, постараюсь словить. На моем канале сейчас 800 подписчиков. Можете добить, пожалуйста, 100 подписчиков? Пожалуйста, можете оставить лайки и подписываться для продвижения моего канала. Я буду очень благодарен вам. Так, ну что, что-то не туда. Перезакинуть надо. И прикормку уже закидывал, и все делал. Ничего не помогает, блин, вообще. Какой-то капец, блин. А может, надо еще что-то закинуть, не знаю. Вот на вот такую прикормку рыбачь. Ну, на рыбачу кидаю вот такую прикормку. Я не могу. Вот таким вот кидаю туда. Может, больше, ничего что нету. Что такое? Что меня тут не видно? Что? Ага, вон все. Все, так. Перезакинул я только что кинул приманку. Прикормку. Ой, куда это уводит? Что ничего? Это что такое? Стань. Ничего что нету. Капец, блин. Какой-то капец. Там надо сказать, плавок что ли стоит, или так и надо. Ладно, не важно. Сначала хотел там вот порыбачить, вот там вот. И там что-то затопило все. Что-то ведет, что ли? Показалось. Там все затопило. Дорожки маленькие. Был паводок, сильные дожди. И из-за этого затопило я там. Не смог туда пройти, блин. Как-то вот так вот. Что вообще ничего не клюет, блин. Вчера хотел пойти на рыбалку, так такой ливень рванул, капец. Ужасный ливень, такой рванул, аж уже вышел на улицу, все уже взял, а рвануло, капец, прям промок, блин, до нитки. Ужасный ливень был. Что он такой наклонился, ё-моё? Ой, блин. Надо было выходить, не надо было вообще выходить. Сделал бы вам какое-то другое видео, как я, например, играю в Crash Simulator, то я вижу, вам он заходит очень сильно. Ну или шорт какой-то снял бы, а тут, блин. Ну ладно, ничего страшного, что-то совлю. Ну или спиннинг надо было с собой взять. Капец, блин. Трухой опак, капец. Ой, что это было? Да что-то ничего не клюет, я не знаю. Наверное, ролик получится максимум на 10 минут. Попробую ты растянуть побольше, чтобы контент хотя бы какой-то был. Не знаю, что вам еще показать. О. Вот там, кстати, увидите тот маленький домик. Это была кафешка. Она загорела. Туда попала молния или взорвался газовый баллон, что такое, короче. Взорвался там, крышу подлатали. Теперь это типа беседки. Там бомжи ночуют. Костер там разводят, может развести. Вот так вот, не знаю, что вам еще рассказать. Пожалуйста, можете, наверное, подписаться и поставить лайк. Это продвинет мой канал. Ну, хотя бы поставьте лайк. Моя цель 200 подписчиков. Да что такое, что он, блин, падает? Ой, да что-то вообще ничего нету, блин.
Чё, какая-то гроза сегодня, еще дождь какой-то, блин. Капец. Не хотел бы попасть под дождь. Думаю, может, порыбачу, блин, мусолю что-то. Я понял, что сейчас еще холодно, и рыба еще сюда не выходит. Ой, блин, что такое? Что мне падает? Вчера не только дождь пошел, а еще и снег пошел. Я уже пришел домой, разделся и уже все сделал, выглядываю в окно, а там снег идет. А на минуточку сейчас весна. Такой снег, ужас, там у нас ужас, что там у нас было. Вчера такой капец был. Ну, слава богу, он быстро растаял, потому что сегодня солнце. Что ничего нету, блин, странно. Конечно, у нас же сейчас цветут абрикосы, цветут. Такое у нас сейчас все цветет. Ну, орех так красиво зацвел. Так зацвел сегодня, прихожу смотреть, что там с абрикосами, а она вся пожухла. Ну, конечно, потому что так холодно. Вчера -1 градус был, это весной на минуточку, -1. Я в шоке, конечно, блин. Такое было только в 2017 году. Такое было, капец. Я помню, тогда меня мама отводила в садик, и по колено был снег. Настолько ужасный снег был. Тогда было -6, -7. Ну, короче, ужасно туда было. Ну а сейчас, из-за чего снег, это из-за того, что война, в природу выбрасывается кучу всякого непотреба. И там заводы горят, шахеды, взрывы летают, падают. Это все в атмосферу поднимается, и вот такое вот производится ужасное. Ты понимаешь, что клюет что-то, что почему паук так дергается в разные стороны. Странно. И ну рыбы сейчас нигде нету, вообще нигде, вообще ужас. Я ездил на Одесскую, там есть маленькая речушка, там недалеко пройтись будет маленькая речушка. Пошел туда, она платная, конечно, взял спиннинг, словил пару карасиков. Ну то и все. Больше, ну, как бы карасики хорошие такие, большие, как с мою руку, такие хорошие карасики. Ну, примерно вот такие вот здоровые, хорошие, вот такие карасики. Что такое, блин, падает зараза? Хорошие, короче, карасики были. Да, вот так вот. Кстати, у меня спрашивали в комментариях, что я делаю с мелкой рыбой. Я беру, у меня тоже на канале есть видео, как засаливать рыбу. Беру, засаливаю ее и продаю, или сам кушаю, очень вкусная. А с большой, ну, примерно то же самое, только если она слишком крупная, я ее жарю. А если она такая, средняя, тоже солю. У меня ее очень хорошо раскупают. То есть зимой ходил и продавал. Вот так вот. Да что ж такое, блин, что он падает? Да, что ж такое, что все, блин, падает, постоянно падает. Ну, короче, как-то вот так вот, все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я буду очень благодарен вам. Все. Спасибо большое. Пока-пока.